создать из любых светильников комфортную световую среду для своего дома. Так что становитесь нашими клиентами, приглашаю вас, пожалуйста, приходите. Поэтому помните, чем уже угол светильника, тем более сконцентрирован будет его луч, и тем опаснее его направлять куда-то, куда может упасть ваш взгляд. Также существует масса очень полезных, прикольных аксессуаров и модификаций этих трековых светильников. Например, существует штука, которая создает такую вот квадратный луч. Оптимальная история, чтобы подсветить акцент на какую-нибудь вашу любимую картину или несколько картин.